Давайте, наверное, с вот этих нашумевших в прямом смысле этого слова операциях. В результате атаки украинских беспилотников на военный склад в Торопце Тверской области Россия потеряла боеприпасы, которых должно было бы было хватить на 2-3 месяца ведения войны, заявил глава Центра разведки Эстонии полковник Анс Кивисельг. По его словам, дополнительные боеприпасы доставили на склад в Торопец незадолго до удара беспилотников, и они хранились на открытой территории, а не в помещении. Дмитрий, что скажете вы о операции вот этой в Тверской области, а за ней еще несколько похожих? Насколько это обескровит, насколько это серьезный урон, ущерб нанесет российской армии, и насколько может это сковать их действия, вот коварные, кровавые атаки, которые они пытаются сейчас проводить силами беспилотных летательных аппаратов. Каждый день десятки дронов летит в нашу сторону. Но вот, вот, вот с ракетами по-разному. Что скажете? Давайте говорить о том, что э, здесь есть как военная, так и политическая, так и, соответственно, информационная составляющая, военная составляющая. Данный склад – это порядка 30 тысяч тонн боеприпасов. То есть это один из крупнейших складов Российской Федерации. Но главное, номенклатура. Это баллистические ракеты. Это, соответственно, к зенитно-ракетным комплексам С-300. Я напомню, ЗРК С-300 это еще советской разработки, но на данный момент он модифицирован для нанесения ударов по наземным целям. Дальность поражения порядка 150 километров. На долю ЗРК приходится порядка 30-35% всех ракетных ударов Российской Федерации по территории Украины. Это основной инструмент ракетного террора против гражданского населения. Зоны поражения Харьковская, Херсонская, Запорожская, Днепропетровские области. И, соответственно, это баллистическая траектория. А по ней работать могут только ЗРК Патриот и ЗРК Сампти, у которых украинской стороны, к сожалению, недостаточное количество. Поэтому можем говорить о том, что вот именно уничтожение ракетка С-300 – ракет это серьезнейший успех украинской стороны. И в первую очередь украинского разведсообщества. Второй момент – это, соответственно, уничтожение ракет к Искандерам. И главное, Василий, о чем следует говорить – это уничтожение баллистических ракет КН-23 производства КНДР. Вот это беспрецедентный случай. Речь идет о том, что Главное управление разведки Министерства обороны Украины смогло отследить полностью маршрут передвижения от пункта загрузки, соответственно, в портах КНДР, до пункта разгрузки. Это беспрецедентный случай, когда благодаря вот данному объему информации удалось снизить сам факт возможного применения северокорейских баллистических ракет. То есть это военная составляющая. В чем еще военная составляющая? Это, соответственно, логистика. Данные склады работали на нужды российских подразделений, сосредоточенных в Курской области. Соответственно, если речь идет об уничтожении не только ракет, Кискандера с 300 э, ракетка производства КНДР и, соответственно, КТРК.у, но еще и артиллерийские снаряды калибра 152 мм. Поэтому можем говорить о том, что интенсивность российского огня в Курской области э, ну, будет иметь э, гораздо меньшие показатели, нежели сейчас. Причем заметьте еще один момент: прилетает не только по торопцу, прилетает и Октябрьская, это тоже Тверская область. То есть два склада, причем весьма показательно то, что в обоих случаях российское ПВО демонстрирует абсолютную неспособность противодействия внешним угрозам. И знаете, Василий, когда мне сегодня ну, положили аналитику российской стороны, я с удивлением для себя прочитал, оказывается, что удары были нанесены невидимыми БПЛА. Причем это говорится на полном серьезе, в то время как украинская сторона предполагает, что возможность нанесения удара, соответственно, модернизирована Нептунами. Но невидимые БПЛА, так невидимые БПЛА. Нас это, как говорится, только, скажем, приводит в определенное расположение духа. Это военная составляющая. То есть успешнейший характер работы украинского разведсообщества. Это раз. Второе. Политическая составляющая. Демонстрация субъектности украинской стороны в моменте нанесения удара по тыловым районам Российской Федерации. То есть мы фактически перед визитом президента Украины в Соединенные Штаты, где будет стоять вопрос в первую очередь предоставления возможности бить по тыловым районам Российской Федерации, по военным объектам я делаю ударение и, соответственно, акцент. А это законные военные цели украинской стороны. Так вот, накануне принятия данного решения украинская сторона демонстрирует а. возможности собственного разведсообщества, б. возможности украинской стороны нанесения ударов по тыловым объектам на расстояние от линии боевого соприкосновения, Василий, 500 километров, а о которых сейчас будет идти дискуссия, 270-300. То есть дважды, ну, в два раза расстояние больше, нежели американские средства поражения. Это политическая составляющая. Теперь информационная и основная. Это, соответственно, полнейший провал российской стороны. То есть речь идет о том, что россияне в Тверской области, Краснодарском крае убедились в неспособности центральных органов власти защитить, соответственно, тыловые районы Российской Федерации. Речь идет не только об эвакуации торопца, который, кстати, фактически снесен с лица земли. Там было зафиксировано землетрясение мощностью 2,8 по шкале Рихтера. Представьте, как рвало там. Ну и, соответственно, давайте говорить и Краснодарский край. Это тоже, то есть три крупнейших склада. Причем речь идет, что ни в одном из случаев российское ПВО фактически не отработало. А это, соответственно, информационное поражение и политическое поражение российской власти. Показать полную неспособность к отражению внешней угрозы. И, кстати, последний склад, который был поражен, район Тихорецкой. Вы помните, в свое время, в советское еще времена, были популярные песни в исполнении молодой Пугачева, Высоцкого, на Тихорецкую состав отправился. Ну, состав, возможно, и отправился, но это стало конечной точкой данного состава. Опять-таки, речь идет о том, что был нанесен удар на момент разгрузки боеприпасов. То есть, опять-таки, блестящая работа украинского разведсообщества – Соответственно, состав детонировал, и мы имели то, что имели. А имели, как в этой песне пелось, лоточки белые, глаза печальные. 1500 эвакуированных россиян с места поражения и, соответственно, опять-таки военная, политическая и информационная составляющая данных ударов. И подытожу, Василий, я подвожу, так сказать, черту. Порядка 40 тысяч тонн боеприпасов уничтожено за короткий промежуток времени. И главное, склады позиционировались как отвечающие мировым стандартам в моменте пожаробезопасности, возможности отражения внешних ударов и, соответственно, возможности даже, скажем так, минимизации последствий прямого ядерного удара. Но, как мы видим, Обломки украинских БПЛА творят чудеса. Причем сами россияне уже, знаете, грустно шутят по поводу того, что если это обломки такое сотворили, то можно себе представить, что будет, если БПЛА непосредственно ударит по военным складам. Это вот фактически, ну, скажем так, та черта. Спасибо большое, да, из, из такого, из забавного, то, что я видел в сети уже, что предлагают наши новые разработки, БПЛА, может быть, или ракетные, называть, ну, новое название, обломки, ну, чтобы то, что да. летело, чтобы оно так и называлось. Вот. А... Закончить эту Пожалуйста. тему я, извините, прибью. Самое уникальное сообщение в российских СМИ, которое они оговаривают, вполне серьезно, это оказывается то, что удар по Торопцу готовился еще с 1965 года Центральный разведуправление вело данный объект. То есть представляете глубину разработки украинской стороны. 1965 -го года мы планируем, соответственно, нанесение ударов по военным объектам на территории Российской Федерации, умом Россию не понять. А вот то, что в торопце на под значит, открытым небом <coughs> лежали боекомплект, ракеты и так далее. Это такая русская халатность и лаботряство, умноженное на наше удачу и везение, или это тонкий расчет и вот ювелирная работа спецслужб, зная, в какой день, в какую минуту нанести удар? Это и русская авось, авось пронесет. уничтожена по российской оценке порядка 30 тысяч тонн боеприпасов. Склады рассчитаны на 120. То есть сам факт хранения, соответственно, под открытым небом, и сыграл э, злую шутку с россиянами. И это, как вы справедливо заметили, блестящая работа украинского разведсообщества. То есть удар был нанесен именно по местам открытого хранения. Еще один большой бадабум случился в Российской Федерации. Российские военные провели неудачное испытание межконтинентальной баллистической ракеты РС-28 «Сармат» способны нести ядерные боеголовки. Это подтверждают спутниковые снимки повреждений на космодроме Плесецк в Архангельской области, сделанные 21 сентября, сообщает Американский институт изучения войны. Дмитрий, что, что там? Что, что за биг-бадабум случился э, с Сарматом? То есть э, испытания Сармата э, по стечению обстоятельств, а может и не стечению обстоятельств, преподают как раз на момент визита Зеленского в Соединенные Штаты. Мы можем с вами утверждать, что это был элемент военно-политического возможного давление Российской Федерации, в первую очередь, на Соединенные Штаты. Если брать во внимание заявленные российские характеристики, а речь идет о тактико-технических характеристиках Сармата, о том, что это якобы очередное российское вундерваффе, которая не способна сбить ни одна система ПВО. Ну и, соответственно, боевая часть, которая, по мнению россиян, должна вызвать у американцев шок и трепет. Но то, что произошло, действительно вызвало у американцев шок и трепет. Но, соответственно, от спутниковых данных объективного контроля, то есть спутниковых снимков непосредственно на полигоне Плесецк, то есть уничтожена шахтная установка, и, соответственно, весь мир в очередной раз убедился в том, что ядерные мускулы Путина это не более чем элемент политического блефа. Вот это показательно. Вы знаете, Василий, и в этой связи данную ситуацию можно охарактеризовать словами замминистра Министерства иностранных дел Российской Федерации Рябкова. Я процитирую с вашего позволения прямая речь. Позиция России по вопросу проведения ядерных испытаний не менялась. Москва может их провести, но не будет если от них воздержатся США. Вы знаете, мне это напомнило слова бессмертного классика. Дал бы я тебе порыло, но за роту стране позволяет, понимаете? То есть вот эта вот ситуация, когда желание есть, но нет возможностей. Вот это весьма, так скажем так, показательное заявление представителя Министерства иностранных дел Российской Федерации. А если говорить серьезно, а серьезно уже более чем, Сармат – пять неуспешных испытаний. Причем, заметьте, Василий, единственное успешное испытание Сармата, он пролетел 33 километра. И все. И потом самоликвидация. При этом, понимая всю серьезную ситуацию, Путин дает соответствующее политическое распоряжение поставить Сарматы на боевое дежурство. И тогда получается, как в анекдоте, куда бить будем? Да, наверное, по Воронежу. Вы понимаете, если он 33 километра пролетает, если он взрывается в шахте, о каком, соответственно, ядерном шантаже может идти речь? Поэтому не случайно заявление накануне испытания Сармата, Столтенберга о том, что странам Запада... Стоит, ну, скажем так, с пониманием относиться к так называемым ядерным угрозам со стороны Российской Федерации. Ну и напоследок закрываем эту тему. Последнее испытание ядерного вооружения в России это 90 й год. После этого, соответственно, Российская Федерация не проводила испытаний ядерного вооружения. Я вам не случайно процитировал заявление за министра иностранных дел. Поэтому судить о возможностях российского ядерного потенциала, ну, скажем так, мы можем и соответственно с картинок соответствующих спутниковых снимков.